Дело было, когда мне было около 8 лет. Жил я в обычной пятиэтажке. Это был обычный двор на 2 дома. Все как у всех. Так вот, была у нас компания моего возраста. Человек 10. Вместе мы везде ошивались, учились в одной школе. И жил в нашем доме один паренек, помладше нас, лет 6 примерно. Его все обижали. Не потому, что он был какой-то убогий, просто он был приемным ребенком, хотя и был неплохим парнем. С самого детства занимался в футбольной секции, насколько я помню. Жил он с приемной матерью, без отца. Мать его, к слову, была довольно странным человеком. Ходил слух, что она была какая-то ведьма. Но выглядела она действительно странновато. Куча всяких ожерелий, браслетов, колец и тому подобное. Так вот, обижали этого паренька дети с соседнего двора, а наша компания всегда его защищала. Этот парень начал ходить за нами хвостом и во всем старался нам подражать. Да и мы к нему уже как-то привязались. Жили мы с ним в соседних квартирах, и между нашими комнатами была стена, которая как раз-таки разграничивала квартиры. Звукоизоляция в старом доме была плохая, и перед сном у нас с ним была такая традиция: 3 стука от него по стене, 3 от меня в ответ. Это был условный сигнал, что все хорошо. И так было почти каждую ночь. Так все и продолжалось, пока в один момент он не перестал выходить гулять. Но перед сном, часов в 10-11 вечера, он исправно продолжал подавать звуковой сигнал. Я ребятам сказал, что вечерами он стучит, значит, просто болеет. Зайти к нему домой нам было как-то страшновато. Побаивались мы его мамы. Дело было летом. Вскоре начало чем-то страшно вонять под окнами его квартиры. Мы оба жили на 1-м этаже, и даже у меня в комнате воняло. Однажды днем мы, как всегда, возвращаясь в родной двор, видим такую картину. Стоит милицейская машина и скорая, а из подъезда на носилках выносят тела под простыней. Вонь была страшная. На следующий день я услышал от бабок на лавочке, что мертвецами, которых выносили, была мать с тем самым парнем. То, что я услышал, меня повергло в шок, и у меня запотели ладошки. Его мать нашли повесившейся на дверной ручке, а ее сына нашли повешенным на люстре в комнате. Вешала, видимо, его мама. Парень весь был в синяках и порезах. Самое страшное было то, что до самого последнего дня, пока их не нашли, паренек стучал мне в стену. Как так может быть, если они умерли за несколько недель до этого, судя по воне и состоянию тел? Для меня осталось загадкой. Я не мог нормально спать потом еще месяц, а то и больше. Даже сейчас, когда мне исполнилось 19 лет, иногда накатывает страх, хоть я давно живу в другой квартире.